Современное здание под еврочерепицей. Пластиковые окна, чистый двор. Кажется, что это описание типичного украинского сельского дома. На самом деле так выглядит животноводческая ферма под Киевом. Тут не только улучшают отечественные стандарты животноводства, но и разрабатывают четкие планы, как проложить дорогу в мировой молочный бизнес. Когда украинские бизнесмены заинтересовались производством экопродукции, в первую очередь они отправились за опытом в Европу, ведь там практически все сельское хозяйство состоит из небольших ферм, оснащенных самым современным оборудованием. Фермы европейского уровня способствуют трудоустройству, создавая новые рабочие места. Семейные фермы и фермерство как таковое стимулируют развитие сельского хозяйства в Европе. Там государство уделяет значительное внимание этому сектору, обеспечивает необходимую поддержку. Фермы применяют новые технологии, современные программы по безопасности продовольствия и контроля качества. Таким образом, семейные фермы обеспечивают постоянное снабжение продовольствием. То стимулирует продовольственную независимость в Европе. Украинские бизнесмены проникли с идеей создания современного фермерского хозяйства. Был построен просторный и комфортный животноводческий комплекс. А чтобы потребитель получал действительно свежую и домашнюю экопродукцию, рядом разместили перерабатывающий цех. Но самое главное, здесь и животных выращивают, и продукцию производят не промышленным, а дедовским способом, как будто они живут в природных условиях. Кругом лес, то так я сейчас это курортная зона, то можно сказать, что то, что мы для наших Кругом лес, это курортная зона. Можно сказать, что мы для наших коров создали комфортные условия, свободный доступ, содержание без привязи. Как говорил мой преподаватель из института, если мы взяли животное из природы, то мы обязательно должны обеспечить его всем тем, что оно имело в природе. Если мы берем еще и продукт, то мы должны создать еще больше комфорта. Живут коровы вот в таком вот огромном светлом помещении. По желанию могут и прилечь, ведь тут разложены резиновые мягкие маты, которые тщательно моются. А еще буренкам построен специальный маленький дворик для выгула. Ведь в полях они выпасаются только сезонно. Одним словом, на этой ферме для животных создали условия, как в обыкновенном сельском дворе. А хозяйствует тут директор Ион Морару, теперь уже украинский бизнесмен. Ему доверили эту ферму, поскольку предыдущий опыт он получал за границей. У нас коровы, ну... За весь цей период. У нас коровы за весь этот период и, есть чем гордиться и хвастаться, и, если можно сказать, ничем выходит, не болеют. Что, так и так сказать, вот сказать, такое качество не молока. Не Ион Марару делится профессиональными секретами. Говорит, что если для коровы круглый год выдерживать постоянный рацион, то она и здорова, и молоко содержит правильное соотношение жиров и протеинов. Также очень важен свободный выпас. Лугат тщательно проверяются. Почву исследуют в лабораториях, а траву изучают специалисты, чтобы случайно не рассеялись опасные для животных растения. Кроме коровьего молока, ферма производит и продает козье. Оно обладает многими лечебными свойствами. Полезно при желудочных заболеваниях, анемии, потере зрения, диатезе. Также наилучшим образом подходит для искусственного вскармливания грудных детей. Скорее всего, именно поэтому козье молоко пользуется довольно большим спросом на рынке, и экоферма взялась за его реализацию. Когда же попадаешь в птичье царство, то понимаешь, что и тут можно поддерживать чистоту и порядок. Кормят птицу натуральным зерном, ячменем, кукурузой, пшеницей, макухой. Никаких химических добавок, только кальций по норме, чтобы скорлупа была крепкой. Кроме кур на ферме выращивают гусей. Это неудивительно. В уходе птица неприхотливая, а мясо калорийное. В 100 граммах содержится 161 килокалория. Здесь на ферме и утки. Это птица водоплавающая. На этой ферме естественного водоема для уток не было, его создавали искусственно, по старым расчетам. Подобные пруды уже полвека назад были на всех птицефермах, где выращивали уток. Теперь же птица держат в клетках. Но на этой ферме предпочтение отдают не количеству, а качеству. Для этого птицы создают естественные условия и рацион составляют из органических кормов. На ферме также начали развивать кролиководство. Тенденция на рынке показывает, что кроличье мясо практически вне конкуренции, ведь это диетический, а главное гипоаллергенный продукт. На него сегодня большой спрос. Пока что тут насчитывает всего два десятка кроликов вместе с малышами. Но в планах за полгода развести как минимум до 150 штук. Есть советская шиншилла, есть новозеландцы, есть лопоухий баран французский. Это мясная порода, которая более устойчива к болезням. Мясо получается 1,8 кг, 2 кг. Более крупных кроликов люди не заказывают. Фермеры уверены это от того, что увидев большую тушку, покупатели не верят в естественный откор. А у фермеров главная цель вырастить и продать людям качественную продукцию, выращенную как для себя, и свежую. Именно поэтому на ферме все делают под заказ. И кроликов выращивают, и молочку производят, причем в собственном цеху. У нас доильный зал. То -то молоко не где, не ни воздухом, доильный зал. молоко нигде не контактирует с воздухом, а сразу попадает в танк. Сразу охлаждается до той температуры, которая необходима. То есть сохраняются бактерицидные фазы. Сохраняется максимальная ценность молока. Танком называют огромную емкость, куда собирают все надои за один день и отправляют на переработку. Опираясь на европейский опыт, украинские бизнесмены решили немножко отступить от принятых отечественных традиций. Они сделали животноводческий комплекс совместно с переработкой минизаводом, чтобы производить из собственного сырья свежайшую молочную продукцию. Это такой тренд, очень популярный сейчас, локален, то есть мы от нашего потребителя находимся близко, рукой подать. Молокоперерабатывающий цех на этой ферме построен с учетом самых последних мировых достижений. Единственная разница, тут делают одновременно совершенно разные виды продукции. А на Западе традиционно строят монопродуктовые заводы на один, два, ну максимум три продукта. Естественно, при широком ассортименте к заводу и требования жестче. Цех полностью отвечает всем требованиям, которые які... Мають бути до надсучасного переробки например, цех полностью соответствует требованиям, которые необходимы для сверхсовременной переработки, например, молока. Это самое главное. У нас там и бактерицидные лампы висят, которые в определенное время включаются. У нас не просто вентиляция, а климат контроль стоит. Там постоянно одна и та же температура, свежий воздух, стоят рекуператоры. Если нужно, они подогревают воздух или охлаждают все требования к безопасности к гигиене. У нас это на первом месте. У нас на месте. Кроме этого, два раза в месяц продукцию отправляют на проверку в государственную лабораторию медицин, хотя уверены в своем качестве на все сто процентов. Мы контролируем все ланцюжки производства, то есть, что корова есть. Мы контролируем все цепочки производства. Корова ест, как она ела, сколько съела, какое молоко она дала. Мы знаем, как потом это молоко охладили, как мы его перевезли в молочный цех, как там начали перерабатывать. То есть всю эту цепочку мы полностью контролируем. В этом преимущество. Весь ланцюжок мы полностью контролируем. Це есть, якби, в цьому перевага. Сейчас в цеху делают творог 9% жирности. Если бы не суперсовременная линия из нержавейки, то все выглядело бы так, словно вы находитесь у бабушки. Все проваривается, процеживается и пакуется в лавсановые мешочки для прессования. Ну это домашний вариант, вот совмещенный, так сказать, с производственными условиями. Кроме творога, производят пастеризованное и топленое молоко. Кефир, мягкие сыры, масло, сметану, ряженку. Причем кефир, ряженку и сметану делают термостатным способом, заливают в специальные баночки и прямо в них отправляют в термостат, где и происходит сквашивание. Отличается от, от резервуарного, и он намного лучше, потому что мы не нарушаем консистенцию продукта. Вот. То есть, вот как мы его в жидком состоянии в полуготовом залили. А уже достали, готовы. И мы с ним ничего не касаемся к нему. Вот. вот это плюсы. За три года работы фирмы ассортимент значительно расширился. Теперь тут делают только рассольных сыров. Восемь видов. А также сыры твердые, сырковую массу, йогурты. А сметану делают 35-процентной жирности. Поэтому за ней заблаговременно занимают очередь на три недели вперед. Именно ее сейчас и разливают в баночке в цеху. Все баночки и бутылки стеклянные. В них продукция сохраняется лучше, ведь срок реализации не больше пяти дней. Но как шутить покупатели, так долго она все равно не задерживается в холодильнике. Когда я не искал специальные экопродукты, на них не обращал внимания, потому что я прежде всего ориентировался на вкус продукта, не на его происхождение. А здесь, в этом кефире, в общем-то, сочетается все и вкус, и экопродукция. Упакован товар красиво, по-домашнему, с рубашечкой на крышке, и разводит свою продукцию фермеры сами на специализированной машине, ну, чтобы свежим доставить. Специально оборудованный рефрижератор, чтобы работал холодильник, молочная продукция в дороге охлаждалась, держит плюс 2, плюс 1 градус всю дорогу во время доставки. Такие небольшие рефрижераторы необходимость. Ведь сегодня продукцию с этой фермы покупают торговые сети. Киеве, Львове, Луцке, Днепропетровске, Виннице, Запорожье, Черновцах, Хмельницком. Возрастает интерес к украинской фермерской продукции и за рубежом. Дело в том, что тут производится кисло-сливочное масло. А в некоторых странах Европы, в частности Франции, Швейцарии, Люксембурге, предпочитают именно такое масло. Например, Германия, Нидерланды и Франция являются наиболее передовыми странами в плане сельскохозяйственного производства. Они обеспечивают наибольшую долю продовольственных товаров, в том числе молочных продукцию на территории Европейского Союза. Теперь представители закупочных фирм, которые поставляют продукцию на курорты Турции, заинтересовались маслом, произведенным в Украине. Ведь европейцы часто приезжают к ним на отдых. А у нас технология производства такая же, как и в Европе, но цена дешевле. Наши фермеры получили уже два предложения от пятизвездочных турецких отелей на поставку молочки. Но мы пока не готовы дать тот объем, который они хотят, но они взяли наше масло на пробу. Они сделали пробу у нас тут, в Украине, забрали и сделали она. Забрали, еще и в, там, Турции, и в Турции и заинтересовались. Так что нашим фермерам есть куда развиваться. А рынки сбыта для качественной продукции обязательно откроются. Тем более, что эксперты во всем мире считают, что небольшие хозяйства более устойчивы к финансовым и погодным катаклизмам. В Украине это уже поняли, поэтому упростили процедуру регистрации крестьянских хозяйств. По мнению многих специалистов, это будет способствовать развитию семейного фермерства в нашей стране. Пришло время занимать свободную нишу.